Ребята, всем здорово. Это сборник всех моих YouTube шортсов, мои видео. Все от начала до конца посмотрим и выведем итоги. Почему же набрало здесь очень много просмотров? И раньше было все вот это, а сейчас стало вот это. Давайте. Это все мои YouTube шорты. Ну, а мы не будем тянуть, погнали. И, кстати, ребята, пожалуйста, подпишись на мой канал. Пожалуйста. Пожалуйста. Ну, ладно. Ладно, ребята, не буду тянуть. А мы начинаем. И погнали. Да. Вот, все. И, кстати, ребята, вы должны будете досмотреть все от начала до конца. И все. Мама, начинается. Поехали. Ребятки, а вы помните обзор на мои игры? Первые мои. Это вот эти вот игрушки. 53 минуты, 23 минуты. 53 минуты назад я уже играл. Час 3 часа, 4 часа. Ладно, ребятки. Ну и короче. Вы же все знали, что самые такие лучшие моменты это вот, короче. Стрик как раз красил. Стрик. Шедевр. Ладно, ребята. Всем удачи, всем пока. Всем здравствуйте. Здорово! Сегодня мы будем играть Cool Boy Runaway. Конечно. Ребятки, Schoolboy Runaway, ну и Schoolboy Runaway. Ребята, мы будем играть в практику. Да ну нафиг, чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи. Здрасте, мимо. Интересно, за что я живу, блин? Мама меня не видит. Ой. Открыл. Ребятки, у нас заработал компьютер. Да, Раннер? Да. Ну вот. И поэтому мы будем снимать видео. Да, Раннер? Только про тердаун. Да, я сейчас стою. Ну ладно, все. Нет, не про тердаун, про ребятки. Всем привет, ребята. Это мы говорим про свою ситуацию. Это потому что мы не успели в тот раз. Извините, пожалуйста, ребята. И мы скоро будем снимать обратно эти видео. Пожалуйста. Да, но мы сейчас будем снимать про другие вещи. Просто сейчас у нас нету компьютера. Ну, считать можно, что нету. Потому что у нас он сломался. Это как объяснять? Я не знаю. Ну ладно. Всем, ребята, все, пока. Вот, тренер, может, попрощаешься ты? До свидания, ребята.
все, ребята, мы будем про другие. Не отписывайтесь от нас, подписывайтесь, наоборот, ставьте лайки, подписывайтесь, все, пока. Че? Всем привет, дорогие друзья. У нас сейчас такая закоулочка, ну как вам сказать, у нас сломался компьютер. Мы не можем снимать видео ближайших несколько дней. Мы можем все это предотвратить. И поэтому причину мы сейчас называем в том, что мы хотели мод на Teardown установить. Ну и когда мы установили, хотели запустить. Ну вот несколько времени у нас. Да что за с интернетом, блин, задолбал интернет. Давай зарабатывайте поскорее. В это видео. Стой, сейчас я. Еще, ребята, извините, но мы должны быть... Скоро мы обратно будем снимать видео на 3 часа. Ладно, ребята, всем пока. Всем пока. Да что с интернетом? Задолбал меня. Натя. Натя, ай, блин. Ай. Да давай быстрее загружайся. I know what you want, girl. Let me be the one to hold your hand forever. We be good together. I'll make you feel special. Help you feel less stressful. Fix the holes in your heart. It's what I wanted from the start. I know I'm not just another Bloody Mary. Mariana. Just another Bloody Mary, Mariana. She said she's from the islands, and I'm just trying to find a girl. You are my desire, you're all that I require. She said she's from the islands, and I'm just trying to find a girl. You are my desire, you're all. What I got, I need to let you know that you ain't no average hoe. When I pull up late night, let's keep it on the low. Girl, let me on, man, that's what I wanna know. I got a feeling. Tonight, let's party, it's a weekend. Girl, your body got me sweating in my feelings. And you want another check, you a needle. Hips on.
Ну, ребятки, и это все. Хотите продолжение, можно снять. Потому что следующая рубрика это уже про стендов. Ну вот. Ребята, всем удачи и всем пока. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ребят, будет вторая часть, если что.